السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазур говорит, противодействие Хазрату обетованному Мессии мир ему начались с того времени, когда он еще не начал принимать первые баяты, и продолжается до сегодняшнего дня. Мусульмане и немусульмане прилагали все усилия для противодействия Хазрату обетованному Мессии мир ему и продолжают делать это до сих пор. Сегодня самыми большими противниками Хазрата обетованного Мессии мир ему являются мусульмане, но, несмотря на это, Всевышний Аллах развивает Ахмадийскую мусульманскую общину. По милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийские мусульманские общины существуют уже в 209 странах мира. В мусульманских странах, там, где люди начинают больше внимания обращать на общину, начинается планомерное противодействие. В этих противодействиях участвуют некоторые политики, богословы и находящиеся под влиянием этих богословов высокопоставленные официальные лица и даже некоторые судьи. В эти дни, как я уже рассказал в нескольких предыдущих проповедях, мусульманы Ахмади в Алжире становятся целью притеснения. Судьи и государственные деятели говорят им, что если вы откажетесь от Хазрата обетованного Мессии мир ему и скажете, что все его притязания являются ложными, и что он является агентом врагов ислама, и все силы противников ислама поддерживают его, и они его и создали, то мы освободим вас. В противном случае готовьтесь к тюрьме и большим штрафам. И когда мусульмане Ахмади отказываются это делать и остаются преданными своей вере, то все они принимают в отношении них несправедливые решения, сажают их в тюрьму и налагают на них большие штрафы.
которые эти бедные люди наверняка не могут заплатить, потому что большинство мусульман Ахмади являются бедными людьми и не имеют таких возможностей. मासूम और मजलूमों को हमें अपनी दुआओं में याद रखना चाहिए। अल्लाह ताला उन्हें Одним словом, нам надо помнить в своих молитвах этих невиновных и подвергаемых притеснениям людей. О Аллах, дай им силы оставаться стойкими в своей вере и защити их от притеснений. कैदियों को भी याद रखें अपनी दुआओं में। Также помните в своих молитвах мусульман Ахмади, живущих в Пакистане. पंजाब В настоящее время, особенно в провинции Пенджаб, происходят планомерные притеснения мусульман Ахмади. किए जा रहे हैं। Состояние смуты внутри мусульманских стран и состояние их отношений между собой призывает любого разумного человека задуматься о том человеке, जो फसाद который, согласно обещанию Всевышнего Аллаха и пророчеству святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, должен был прийти для исправления его уммы. ये हालत ही इस बात के सोचने के लिए काफी है और होनी चाहिए। И особенно тогда, когда признаки прихода обетованного Мессии Махди мир ему, о которых рассказали Всевышний Аллах и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, जिसको भेजना исполнились и продолжают исполняться. वसल्लम ने अपने जिस गुलाम सादिक के आने की पेशगोई फरमाई थी, Поскольку это является единственным путем, посредством которого мусульмане еще раз могут достичь своего величия. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई निशानियां भी पूरी हो चुकी हैं और हो रही हैं, जो मसीह मौत की आमद के साथ वाबस्ता हैं। Хазрат, обетованный Мессия мир ему, в одном из своих писаний изрекает: मुसलमानों की अजमत को दोबारा कायम कर सकता है। обязательно запомните, что обещания Всевышнего Аллаха являются правдивыми, и Он, согласно своему обещанию, прислал в мир предостерегающего. उसने अपने वादे के मुवाफिक Мир не принял его, но Всевышний Аллах обязательно примет его, ने उसे कबूल न и посредством своих великих знамений Он докажет его истинность. और बड़े जोर आवर हमलों से उसकी Я говорю вам правду, что во исполнение обещания Всевышнего Аллаха я пришел в качестве обетованного Мессии. कि मैं खुदा ताला के वादे के मुवाफिक मसीह Хотите, примите меня, а не хотите, не принимайте. तो कबूल करो, Но от вашего отказа ничего не изменится. मगर तुम्हारे रद्द करने से कुछ ना होगा। То, что решил Всевышний Аллах, обязательно исполнится. फरमाया है वो होकर रहेगा। Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: अमर है कि खुदा ताला это совершенно ясно, что Всевышний Аллах прислал меня в качестве назначенного им для исправления уммы и обетованного Мессии. वो मेरी नहीं खुदा ताला की मुखालफत И люди, противодействующие мне, противодействуют не мне, а Всевышнему Аллаху. ये हो रही हैं। ये अल्लाह ताला जो चाहता है उसके खिलाफ ही चलने वाले लोग हैं, और इस तरह ये अल्लाह ताला की मुखालफत कर रहे हैं। और ये मुखालफतें ना पहले कुछ बिगाड़ सकी और ना आइंदा इंशाअल्लाह ताला कुछ बिगाड़ सकेंगी। Так что те противодействия, которые оказываются общине, совершаются теми людьми, इस्लाम के साथ которые поступают против воли Всевышнего Аллаха, देखा и таким образом они противодействуют Аллаху. और हो रहा है। И как эти противодействия раньше не смогли причинить нам никакого ущерба, так и в будущем тоже, инша Аллах Та'ала, если будет угодно Всевышнему Аллаху, они не смогут этого сделать. 100 जगह तबलीग के नए मैदान Помощь Всевышнего Аллаха всегда сопровождала обетованного Мессию мир ему, и мы были свидетелями того, что его враги оказывались безуспешными и терпели поражение за поражением. अखबारों और दूसरे मीडिया ने इसका चर्चा की है। И в будущем они тоже, инша Аллах Та'ала, будут безуспешными и потерпевшими поражение. В то время как они противодействуют нам в одном месте, तय की गई फैलाई Всевышний Аллах открывает нам пути для проповедования в 100 других местах. भरपूर Именно в Алжире они самонадеянно старались уничтожить мусульман Ахмади, и многие газеты и другие средства массовой информации распространяли негативную информацию об Ахмадияте, и особую роль в этом противодействии играли газеты. लेकिन अल्लाह ताला Но именно это и стало средством для проповедования Ахмадията. ईमान
Ахмадийская мусульманская община в Алжире является новой общиной. Но когда Всевышний Аллах, с одной стороны, укрепляет их веру посредством противодействий, то, с другой стороны, Он открывает им новые пути для проповедования. Один мусульманин Ахмади из Алжира пишет: «Мы беспокоились о том, как мы будем проповедовать Ахмадият в этой стране. И Всевышний Аллах, видя их сильные эмоции и страстное желание проповедовать, посредством противодействий создал условия для распространения Ахмадията». Этот мусульманин Ахмади далее пишет: «Есть некоторые люди, на которых это производит негативное впечатление. Большинство этих людей являются последователями этих так называемых богословов, но, с другой стороны, есть достаточно большое количество людей, которые знакомятся с Ахмадиятом и Хазратом Обетованным Мессией мир ему и считают, что то, что делается против мусульман Ахмади, это неправильно. И они по своим каналам собирают информацию об Ахмадияте. Хазрат Обетованный Мессия мир ему тоже в одном месте сказал, что брошюры и книги, которые написаны против нас, обращают внимание людей к чтению наших книг. Затем объясняет то, что это время является временем Его прихода, и что Он пришел согласно предопределению Всевышнего Аллаха для того, чтобы вернуть былую устойчивость раскачивающейся лодки ислама. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Большим признаком правдивости истинного пророка, посланника и обновителя религии является то, что он пришел в предназначенное для него время и во время потребности в нем». Хазрат Обетованный Мессия мир ему, обращаясь к своим противникам, сказал: «Пусть они поклянутся Аллахом, разве это время не является тем временем, когда небо готово к его приходу?» И они сами тоже знают, что состояние мусульман требует прихода реформатора. В газетах печатаются их свидетельства, и в своих выступлениях они говорят и свидетельствуют о том, что кто-то должен прийти для исправления мусульманской уммы. Но вместе с этим они говорят, что это должен быть кто-то другой, но не Мирза Гулам Ахмад Кадияни. Одним словом, они не принимают того человека, который говорит, что он пришел от Всевышнего Аллаха, и они отрицают его. И эти так называемые богословы проявляют враждебность по отношению к нему и не прекращают это делать. И особенно активно, как я уже сказал, это делается в мусульманских странах. Но в противоположность этому Всевышний Аллах желает распространить свое благовестие по всему миру и желает, чтобы люди приняли его. Его предопределение действует, и несмотря на все противодействия, сотни тысяч людей, которые входят в общину ежегодно, является доказательством того, что помощь и поддержка Всевышнего Аллаха с Ахмадийской мусульманской общиной и с Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Есть много людей, которые пишут мне о том, как они стали мусульманами Ахмади, и, прочитав их истории, человек удивляется тому, каким образом Всевышний Аллах осуществляет принятие Ахмадията этими благородными людьми. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько историй из жизни этих благородных людей. Первое событие, о котором я хочу рассказать, произошло в Алжире, где, как я уже сказал, продолжается сильное противодействие. Один мусульманин Ахмади написал: «Задолго до знакомства с Ахмадиятом я увидел во сне, что я стою с людьми в очереди в большом зале с высоким потолком. Очередь движется к двум людям, стоящим впереди, и каждый человек по очереди с большой радостью пожимает руку одному из них, стоящему справа, и потом идет к выходу из этого зала. Одним словом, вся эта очередь встала для того, чтобы пожать руку одному из этих двух людей. Я вижу издалека, что люди с большим усердием пожимают руку почему-то только одного из этих двух людей.
И у меня возникает вопрос, करीब पहुंचने पर मैं देखता हूँ почему люди пожимают руку только одного из них, а не их двоих? गाड़ी वाला है जबकि उसके Когда моя очередь приблизилась к ним, я увидел, что у одного из них белая борода, а тот человек, который стоит справа, среднего роста, मेरी बारी आई его кожа пшеничного цвета, а цвет его волос и бороды черный. Когда подошла моя очередь, я протянул руку для рукопожатия человеку с белой бородой, किया но он указал мне на человека с черной бородой и кожей пшеничного цвета, чтобы я пожал ему руку. उनके साथ मुसाफा किया И я с большой радостью пожал ему руку. कहते हैं इसके И साथ вместе с этим рукопожатием मेरा दिल उस शख्स мое сердце полностью погрузилось в любовь к этому человеку. मुझे देखकर मुस्कुराया Этот человек, глядя на меня, улыбался, и в его улыбке была такая магия, что я до сих пор не могу забыть его улыбку. Затем этот человек написал: और मैंने MTA когда я познакомился с Ахмадиятом и начал смотреть ахмадийский спутниковый канал МТА, то в эти дни мне показали фотографию обетованного Мессию, мир ему, и после этого показали пятничную проповедь Хазура, пятого халифа обетованного Мессии. शोरा था मेरा Далее он пишет, что когда он увидел меня и Хазрата обетованного Мессии, мир ему, то он вспомнил свой сон, ख्वाब में दिखाई и что человек с белой бородой был я, а Хазрат обетованный Мессия, мир ему, был с черной бородой, и все люди пожимали ему руку. इस्लाम शादाड़ी वाले थे जिनको सब लोग И в этом сне он увидел, что я, говорит Хазур, подал ему знак, что он должен пожать руку Хазрата обетованного Мессии, мир ему. तक किया Затем он пишет: मुख्तलिफ सवालात किए затем я связался с мусульманами Ахмади по интернету, и после того, как я получил ответы на все свои вопросы, я принес обет верности. जिनके वाकया को देखकर लगता है कि अल्लाह ताला घेर Есть еще одно событие, которое показывает, что Всевышнему Аллаху, вероятно, понравилось какое-то доброе дело этого человека, и Всевышний Аллах объемлет этого человека своей милостью и желает, чтобы он принял Хазрата обетованного Мессию мир ему. सितारों Этот человек живет в Египте, его зовут Абдуль-Хади. Он рассказал: जो प्रोग्राम था बड़ा अच्छा प्रोग्राम उनको पसंद आता я познакомился с Ахмадиятом благодаря ахмадийскому спутниковому каналу МТА Аль-Арабия, है कि नबूवत और все передачи которого были очень хорошими, и мне они очень понравились. Но притязания Хазрата обетованного Мессии мир ему на то, что он является пророком बार-बार и получающим откровение от Аллаха, мне не были понятны. फोन करने की कोशिश की Хазур поясняет, हर बार то есть у него были сомнения и в этом притязании Хазрата обетованного Мессии мир ему. और Далее он пишет: फोन का कहते हैं я несколько раз пытался дозвониться на программу «Прямой разговор», но не смог дозвониться. जवाब लेना था और सवाल ये था कि क्या जमात के बानी Почему он хотел связаться с ведущими этой программы и какой была цель его звонка? जो इल्हाम है Он написал: у меня был только один вопрос, и я хотел, чтобы они мне ответили, да или нет, मुझे हाँ на мой вопрос: является ли основатель Ахмадийской мусульманской общины безгрешным и получающим откровение от Всевышнего Аллаха? कि हजरत И если бы я получил положительный ответ на свой вопрос, और इसका दावा то я сразу же исключил бы этот канал из своего списка каналов, потому что в то время у меня было такое вероубеждение, что करने में больше никаких откровений не сослаться не будет, и тот человек, который претендует на то, что он получает откровение от Всевышнего Аллаха, उमूर के является лжецом. खत्म नबूवत का मसला भी मेरी Но Всевышний Аллах сделал так, что я никогда не мог дозвониться на эту программу, इमामुज़्ज़मान и в результате этого я продолжал смотреть программы канала МТА. रास्ता न बचा चुनांचे И постепенно, вместе с другими вопросами, я понял и вопрос относительно печати пророчества. खबर दूसरों तक भी पहुंचे И у меня не осталось больше никакого выхода, кроме того, чтобы принести обет верности Хазрату обетованному Мессии и имаму Махди, мир ему. Я подписал баят и отправил в центр общины. मैंने उसे अहमदीयत का पैगाम पहुंचाया После принесения обета верности, я хотел рассказать об Ахмадияте и другим людям. Я хотел рассказать об этом одному своему близкому другу, о котором у меня было хорошее мнение, и я думал, что он будет слушать меня. निहायत दुखी दिल के साथ बेचैन Но когда я рассказал ему об Ахмадияте, मुंह से он неожиданно очень сильно разозлился на меня и начал произносить оскорбительные слова в адрес Хазрата обетованного Мессии мир ему. सूरह आले इमरान की ये आयत पढ़ी जा रही थी И я был вынужден покинуть его с тяжелым сердцем. Моя душа испытывала беспокойство, и я вернулся домой очень опечаленным.
И как обычно, я включил канал МТА, и в это время на МТА был прочитан аят. И если они обвиняют тебя во лжи, то ведь обвинены были во лжи посланники и до тебя. Приходили они с ясными знамениями и со священными писаниями, и с книгой освящающей. И этот аят стал для меня мольбой и средством успокоения. И я твердо убежден в том, что это не простое совпадение, а является посланием Всевышнего Аллаха для меня о том, что пророков всегда обвиняли во лжи и издевались над ними. И если так поступили в отношении Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то это не является чем-то новым. Но, несмотря на все эти противодействия пророкам, когда пророки одерживают верх благодаря помощи и поддержке Всевышнего Аллаха, то это является великим доказательством существования Всевышнего Аллаха и ясным свидетельством истинности пророков. И когда я думал об этом, то состояние моей грусти и печали уходило, и у меня появлялось чувство благодарности Всевышнему Аллаху за Его милость, за то, что Он дал мне возможность принять имама времени и спас меня от принадлежности к тем, кто отрицает Его. Посмотрите, одного человека Всевышний Аллах спас, но состояние другого человека, вероятно, не было таким, чтобы он заслуживал милость Всевышнего Аллаха. И по причине своего несчастья он стал оскорбляющим посланника Аллаха, Хазрата Обетованного Мессию мир ему. А для человека, который принес обет верности, Всевышний Аллах сразу создал условия для его успокоения и избавил его от его грусти. Следующее событие — это событие из жизни одной женщины, которой Всевышний Аллах даровал возможность принести обет верности благодаря ее благородной натуре. Эта женщина была напугана из-за общего негативного представления об исламе в связи с терроризмом. Она боялась и нас тоже, но Всевышний Аллах создал условия для ее наставления. Эта женщина живет в Африке, в маленькой деревне Буки в Гвинее. Ее зовут Хами Фади. Она рассказала, что однажды к ней в дом пришел ахмадийский миссионер и рассказал ей об общине и пригласил ее на Джалсу Салан, ежегодное собрание ахмадийской мусульманской общины, которое проходило в эти дни. Она рассказала: «Я подумала, что их учения очень хорошие, и я согласилась принять участие в Джалсе Салана и даже заправила свою машину». Хазур поясняет, она состоятельная женщина, но жила в деревне. Далее она рассказала, в эти дни происходили различные теракты, совершаемые исламскими группировками разных исламских организаций. Я отказалась от своих планов участвовать в Джалсе Салана, и я молилась Богу: «О Бог, если они правдивые люди, то сделай так, чтобы они приехали сюда еще раз». И Всевышний Аллах сделал так, что через некоторое время команда ахмадийских проповедников приехала туда еще раз, хотя раньше они не планировали этой поездки. Человек, написавший о ней письмо, написал: «Когда она увидела нас, она очень обрадовалась, и потом начала плакать и сказала: Всевышний Аллах принял мою молитву, и таким образом вся ее семья приняла Ахмадият». Некоторым людям Всевышний Аллах оказывает свою милость таким образом, что благодаря тому, что Он дает им возможность финансового развития, их вера укрепляется, и они получают возможность принять посланника Аллаха, Хазрата Обетованного Мессию мир ему. Но это не является обязательным условием для этого. Люди пишут мне, что такой-то человек говорит, что если я получу такую-то прибыль, или если мне удастся совершить такое-то дело, то я приму Ахмадият. Но принятие Ахмадията не является оказанием милости Всевышнему Аллаху и Хазрату Обетованному Мессии мир ему. Человек должен стремиться к духовному развитию в этом мире и в мире будущем. И для этого ему необходимо слушать, постараться понять и принять послание Всевышнего Аллаха. Одним словом, иногда происходят такие события,
когда Всевышний Аллах, оказывая кому-то милость, принимает и это условие тоже. И таким образом Он тоже оказывает ему свою милость. Глава общины Гамбии написал: в одной из деревень в районе Наябени живет одна женщина, которая была большой противницей Ахмадията. И каждый раз, когда в ее присутствии произносили название общины, она сильно злилась и говорила, что они являются кафирами и попадут в ад, и тот человек, который свяжется с ними, тоже попадет в ад. Она занималась земледелием. Но последние 2 года ее урожай был очень плохим. Иногда саранча губила ее урожай, а иногда животные. И она не могла понять причину того, почему это происходит. Одна женщина сказала ей: начиная с того времени, как ты стала противодействовать Ахмадияту, твой урожай гибнет. Прекрати противодействовать Ахмадияту, и Всевышний Аллах окажет тебе свою милость. Эта женщина все поняла и решила попробовать этот способ. И вместе с 8 членами своей семьи она вступила в общину. И после этого она увидела, что Всевышний Аллах оказал ей свою милость. Она не только получила хороший урожай, но и объявился ее сын, о котором ничего не было известно несколько лет, и он жил в Италии. И сейчас она всем говорит: примите Ахмадийскую общину, потому что в этом ваше исцеление. Миссионер из Бенина пишет: в этом году в сезон дождей в городе Басиля шли очень сильные дожди, и в результате этого обрушилась стена нашего центра. Дождь продолжался всю ночь, и существовала опасность того, что вторая стена тоже обрушится. Я очень беспокоился из-за того, что это будет большим ущербом для общины, и поэтому я обратился с мольбой ко Всевышнему Аллаху и молился следующими словами. Хазур поясняет: молиться с такими мыслями могут только наши миссионеры. Он молился словами: «О Аллах, возмести этот ущерб дарованием нам новых мусульман Ахмади и вложи свое благословение в развитие Ахмадията». Этот миссионер рассказал: как только я завершил свою молитву, это было около 12 часов ночи, лил сильный дождь и была сильная гроза, как раздался звонок. Я поднял трубку. Это звонил человек по имени Мухаммад из деревни Буча. Он сказал, что жители этой деревни хотят вступить в общину. Наш центр находится на расстоянии 110 километров от этой деревни. И на следующий день или через несколько дней я приехал в эту деревню, и 198 человек из этой деревни принесли обет верности и вступили в общину. В этом районе общины оказывается большое противодействие. Но, несмотря на это, эти люди остаются стойкими в своей вере. Наш миссионер из Германии пишет: почти год назад мы связались с одной семьей беженцев из Сирии. В прошлом году они участвовали в Джалса Салана, ежегодном собрании общины, и это произвело на них очень хорошее впечатление. Но, тем не менее, они не принесли обета верности. Они сами рассказали, по причине того, что они приехали в Германию через Италию, их адвокат сказал им: вы находитесь в очень трудном положении, и, скорее всего, вас отправят обратно в Италию. После Джалса Салана они думали, что они получат письмо из суда о том, что им придется вернуться в Италию. Но когда они пришли домой, они получили письмо из суда, в котором было написано: нам известно, что вы приехали в Германию через Италию. И там был один комментарий судьи: поскольку они приехали из Сирии, их не надо никуда высылать из Германии. Этот человек рассказал: это было для меня большим чудом, и мое сердце сразу обратилось к благословению Джалса Салана. И я сообщил своей жене: Всевышний Аллах явил нам это чудо благодаря нашему участию в Джалса Салана. После этого они поняли, что поскольку это произошло благодаря благословению Ахмадийской мусульманской общины, поэтому они сразу принесли обет верности.
У Всевышнего Аллаха есть необычные способы для наставления людей. Проповедование в Африке не является легким делом, там тоже есть определенные трудности. И об этом я рассказал на примере различных событий. Но, тем не менее, есть люди, которые думают, что в Африке живут необразованные и бедные люди, и поэтому они легко принимают Ахмадият. Это совершенно неправильно. Так называемые богословы этих необразованных людей ради собственной выгоды и личных интересов навязали им странные обычаи и нововведения. И последователи этих богословов не хотят от них отказаться. И именно по этой причине оказывается противодействие Ахмадияту. Я уже рассказал о двух событиях, свидетельствующих о том, что в Африке тоже существуют противники Ахмадията. Одним словом, принятие Ахмадията в Африке не является простым делом, но Всевышний Аллах создает условия для принятия людьми истины, и на этом континенте тоже. И Он создает условия для проповедования наших миссионеров и проповедников. Миссионер из Кот-д'Ивуар пишет: местный проповедник посетил одну деревню в районе Педро, и в результате этого 15 человек вместе с имамом приняли Ахмадият. После этого этот имам участвовал в Джалсе Салана в Кот-д'Ивуар, чтобы еще лучше узнать об ахмадийской мусульманской общине. Он был очень рад своему участию в Джалсе Салана, и он подарил один из своих участков для строительства мечети. Но местные люди были последователями другого имама. Раньше в этом месте люди не совершали пятничную молитву, несмотря на то, что другой имам там присутствовал. Причина этого была то, что для того, чтобы совершать там пятничную молитву, надо было позвать старшего имама из города, и для него надо было зарезать корову или овец и приготовить обед. В ином случае организовать совершение пятничной молитвы было невозможно. Вот такие странные нововведения распространены в этих местах. И только когда у старшего имама было свободное время, после обедов в разных местах, он приходил в эту деревню и проводил там пятничную молитву. Таким образом, из-за этих странных нововведений этот богослов лишил верующих выполнения одного из важнейших повелений Всевышнего Аллаха, который является обязательным для верующих. В хадисах говорится, что когда человек пропускает подряд 3 пятничных молитвы, на его сердце появляется черное пятно. Одним словом, эти богословы создали вот такой свой собственный шариат. Когда этому имаму рассказали о том, что для совершения пятничной молитвы не нужны такого рода вещи, когда он вернулся в свою родную деревню, он рассказал об этом людям и сказал им, что они могут совершать пятничную молитву без какого-либо обеда. В ответ на это жители этой деревни стали против этого имама и не разрешили ему проводить пятничную молитву в своей мечети. И тогда этот имам, мусульманин Ахмади, установил шатер и вместе с несколькими мусульманами Ахмади совершал в нем пятничную молитву, но местные хулиганы сломали этот шатер. Он рассказал: после этого я вместе с местным проповедником и несколькими мусульманами Ахмади пришел к главе этой деревни и рассказал ему обо всем. И глава этой деревни принял решение, что если люди, которым принадлежит эта мечеть, не разрешают вам совершить в ней намаз, то совершайте намаз в другом месте. И когда молитва будет совершаться в 2 разных местах, то люди сами будут решать, куда им идти молиться. Одним словом, сейчас, по милости Аллаха, благодаря Ахмадияту, в этой деревне регулярно совершается пятничная молитва, и несмотря на противодействие, местные мусульмане Ахмади стойко придерживаются своей веры и совершают пятничные молитвы. Всевышний Аллах наставляет многих людей посредством снов. И таким образом в разных местах мира люди получают наставления. Главный миссионер общины провинции Канор-Керала в Индии написал об одном событии принятия Ахмадията одним новообращенным мусульманином Ахмади. Этот новообращенный до принятия Ахмадията постоянно испытывал беспокойство, и ему сказали:
решением проблемы всех ваших волнений является чтение молитвы Дуруд Шариф, поэтому много читайте Дуруд Шариф. И этот человек начал много читать Дуруд Шариф, и однажды во сне этот человек увидел могилу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и рядом одну пустую могилу. Туда пришел один человек и сказал: «Скоро мы с тобой встретимся». Когда он рассказал этот сон одному богослову Ахмади, он сказал, что это очень благословенный сон, и скоро вы обретете какой-то высокий статус. Спустя несколько дней после этого сна, этот человек встретился с одним мусульманом Ахмади, который сказал ему: «В вашем городе есть мечеть Нур, когда-нибудь обязательно зайдете в нее». После этого, в один из дней, этот человек пришел в эту ахмадийскую мечеть Нур и совершил в ней пятничную молитву. И там он познакомился с Ахмадиятом и начал регулярно читать ахмадийские книги. И после этого он принес обет верности и принял Ахмадият. Он рассказал: «Таким образом, я понял, что встреча во сне со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, означало принятие Ахмадията». Миссионер из Бенина пишет: «Наш местный миссионер Хамди Джибриль ведет проповедническую программу на одном из радиоканалов. В один из дней он принял звонок одной женщины, которая сказала: «Я очень удивлена тем, что уже произошло второе пришествие Мессии мир ему, но мы ничего об этом не знаем. Я являюсь мусульманкой, а моя семья христианская, и мне всегда нечего ответить им, когда они мне говорят, что мусульмане сами признают, что они получат наставление только в том случае, если придет Мессия мир ему». Она сказала: «Приезжайте в нашу деревню и проповедуйте нашим людям». После этого в этой деревне прошло несколько дискуссий с целью проповедования, и после этого 227 человек из этой деревни приняли Ахмадият и подписали обет верности. Там, где богословы имеют сильное влияние, они пугают людей и стараются отвратить их от Ахмадията. Но Всевышний Аллах в ответ на эти действия так называемых богословов дает возможность людям принимать Ахмадият. В этой связи происходит много событий, и об одном из них я сейчас расскажу. Миссионер из города Парокосо в западной провинции Замбии пишет: «В прошлом году в этом городе создалась община, и мусульмане Ахмади организовали там собрание, на котором они пригласили разных людей, и одним из них был Мухаммад Саид Сахиб, который имел связь с нашей общиной, но еще не принял Ахмадият. На этом собрании богословы сказали: мы ни в коем случае не дадим кадианитам развиваться. Где бы они ни были, мы будем преследовать их, будем запугивать их и угрожать им. И если они не остановятся, и нам придется их убить, то мы убьем их». И они сказали Мухаммаду Саид Сахибу: «Вы должны прекратить все контакты с кадианитами, в ином случае мы готовы на любые радикальные действия». Что произошло в результате этого? Мухаммад Саид Сахиб вместе со своей семьей принял Ахмадият. Он сказал: «Вы угрожаете мне? Хорошо, тогда я приму Ахмадият». И в этом городе, кроме его семьи, еще почти 25 человек стали мусульманами Ахмади. Так что результат их угроз стал таким, что истина открылась людям, и количество мусульман Ахмади еще больше увеличилось, и люди вошли в лоно ахмадийской мусульманской общины. Как я уже сказал, то же самое происходит и в Алжире. Все больше и больше людей узнают об Ахмадияте, и местные люди думают, что скоро наступит такое время, когда в Алжире люди тоже будут вступать в общину в большом количестве. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. Глава общины Танзании пишет, что в Ньянгамара община существует уже достаточно давно, но там только одна или две семьи мусульмане Ахмади.
2016 году там с помощью местной общины было организовано проповедническое собрание. И присутствующим на этом собрании рассказали о важности института халифата, и в результате этого у людей появилось желание увидеть халифа времени. Для этого они попросили одного неахмади, у которого был телевизор и спутниковая тарелка, чтобы он включил для них ахмадийский канал МТА. Он включил им канал МТА, и таким образом они получили возможность увидеть халифа времени, и им открылся новый путь для проповедования. В этом же году, в следующем месяце, когда мы еще раз приехали туда для проповедования, во время собрания один богослов попытался создать смуту, и мы начали думать, что на сегодня наше собрание, вероятно, не будет успешным. Но Всевышний Аллах оказал такую свою помощь и поддержку, что после проповеднического собрания и сессии вопросов и ответов некоторые местные люди, которые еще не приняли Ахмадият, сказали этому богослову: если вы говорите, что мусульмане Ахмади являются кафирами, мы тоже являемся мусульманами Ахмади. И мусульмане Ахмади не покинут этого места, а вы уходите отсюда. Таким образом, из-за противодействия этого богослова люди еще больше внимания обратили на общину. И 38 человек получили возможность принять Ахмадия. И один новообращенный мусульманин Ахмади подарил свой участок для строительства мечети. А другой новообращенный сказал: по причине того, что у меня большой дом и мусульмане Ахмади живут рядом с моим домом, поэтому до того, как будет построена мечеть, мы сможем читать намаз в моем доме. И сейчас там мусульмане Ахмади каждый день собираются в этом доме и совершают совместные молитвы. Таким образом, происходит много таких событий, когда противники с помощью противодействия или возбуждения жадности стараются отдалить людей от Ахмадията, но Всевышний Аллах делает наоборот. Как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, мы видим, что община ежедневно развивается. Люди сами знакомятся с Ахмадиятом и затем вступают в общину. И когда мы видим, что происходят такие события, мы становимся свидетелями того, что слова Хазрата обетованного Мессии мир ему исполняются. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: помните, Всевышний Аллах все делает сам. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: уже ощущается дыхание прохладного ветерка, дела Всевышнего Аллаха совершаются постепенно. Так что дела Всевышнего Аллаха будут исполнены и исполнены обязательно. Но постепенно и они будут продолжать исполняться. Иншаллах Талла, если Всевышнему Аллаху будет угодно. Так что мусульманам, вместо того, чтобы противодействовать Хазрату обетованному Мессии мир ему, надо размышлять над его словами, с которыми он обратился к ним, сказав: помните, что даже если бы у нас не было ни одного довода, то для мусульман было бы обязательным посмотреть на обстоятельства времени и с большой страстью обходить место за местом в поисках Мессии и размышлять над тем, почему он еще не пришел. Почему он до сих пор еще не пришел, чтобы сломать крест, исправить ошибочные верования. Хазур поясняет: так что противникам надо искать Мессию мир ему, вместо того, чтобы противодействовать Хазрату обетованному Мессии мир ему, потому что само время требует того, чтобы его искали. Затем обетованный Мессия мир ему изрек: если богословам было бы дорого счастье и развитие человечества, то они никогда бы не поступали с нами так, как они поступают. Им надо подумать о том, чего они достигли написанием фетв против нас. Может ли кто-то остановить то, чему Всевышний Аллах сказал «будь»? Наши противники являются нашими слугами, потому что они разными способами доносят наши благовестия с востока до запада.
Хазур поясняет, некоторые события, о которых я сейчас рассказал, показывают, что из-за оказываемых ему противодействий Ахмадият еще больше распространяется. Так что, будь это Алжир или Пакистан или какая-то другая мусульманская страна, мы не должны беспокоиться в связи с противодействиями. Наше проповедование еще больше распространяется из-за противников. Противникам, богословам и другим противникам Хазрата Обетованного Мессии мир ему надо размышлять над словами Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Хазрат Обетованный Мессия мир ему также изрек: запомните, если вы не примете меня, то вы никогда не найдете Обетованного в будущем. Затем Обетованный Мессия мир ему изрек: я увещеваю вас, никогда не отходите от богобоязненности и размышляйте над этими вещами, будучи богобоязненными. Размышляйте об этом в одиночестве и молитесь Аллаху, потому что Аллах слышит молитвы, и если вы будете молиться с добрыми намерениями, то Он будет принимать ваши молитвы и будет наставлять вас. Так что дай Аллах, чтобы эти люди стали получающими наставления от Аллаха, и да раскроет Аллах их сердца. После пятничного намаза я проведу намаза Джаназа Гаиб за упокойную молитву в отсутствии тела покойного, уважаемого Хаджи Лос Френхенсен Сахиба. Он был датским мусульманином Ахмади и умер позавчера. Он родился 28 июня 1929 года в Копенгагене. Раньше он был последователем лютеранской церкви, и на него оказало сильное влияние датский философ и реформатор Лев Док. Хаджи Лос Френхенсен Сахиб происходил из семьи земледельцев. В 1951 году он закончил магистратуру в техническом университете в Дании по специальности инженер-химик. После этого он поехал работать в Малайзию. 26 января 1956 года он принял ислам. Первоначальной причиной принятия им ислама была его женитьба на мусульманке. И затем, после глубокого изучения ислама, он всей душой стал поступать согласно учениям ислама. В 1964 году он совершил свой первый хадж вместе со своей женой. И там он молился Аллаху: «О Аллах, прости мне все те недостатки и ошибки, которые я совершил во время этого хаджа. И когда мое духовное состояние станет лучше, дай мне возможность еще раз совершить хадж». И после этого Всевышний Аллах даровал ему возможность совершить несколько хаджей и умр, малых хаджей. В 1965 году он начал знакомиться с Ахмадиятом. В 1968 году, когда Хазрат Чодри Зафруллахан Сахиб поехал в Данию для своего служения во время временного посвящения, то Лос Френхенсен Сахиб получил возможность достаточно много времени провести вместе с ним. Он еще не принял Ахмадият, но учение Ахмадийской общины оказало на него очень сильное впечатление. В 1969 году он посетил Пакистан, остановился у Чодри Зафрулла Хан Сахиба и получил возможность посетить Рабу. Во время этого визита он получил возможность встретиться с третьим халифом Обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах. До этого он достаточно глубоко изучил Ахмадият, но не получил полного удовлетворения. И по этой причине, во время встречи с третьим халифом Обетованного Мессии, он задал ему несколько вопросов. И после этого он сказал: именно там мне открылась истинность Ахмадията. И после возвращения на свою родину, 7 апреля 1969 года, он написал письмо с обетом верности и вступил в лоно Ахмадийской общины. Он получил возможность посетить Кадиян и стоять рядом с могилой Хазрата Обетованного Мессии мир ему и передать ему салам, приветствие Хазрата Святого Пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. С 1974 по 1988 год он имел честь служить в качестве национального финансового секретаря общины Дании и улучшил там систему общины. В 1985 году четвертый халиф Обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, назначил его главой общины Дании, а до этого, начиная с 27 апреля 1983 года, он был заместителем главы общины Дании. Хазрат Чодри Зафруллахан Сахиб рассказал о нем,
Его жена является мусульманкой, и эта семья не является только традиционными мусульманами, но является искренними мусульманами, и они регулярно совершают молитвы и держат пост. Я редко видел западных мусульман, которые так глубоко погружены в исламское учение. Он получил возможность заново перевести священный Коран на датский язык и издать его. В 1989 году им был подготовлен второй отредактированный компьютерный вариант перевода священного Корана на датский язык. Хаджи Фрэнкенсен Сахиб имел возможность совершить большое служение в этом, и он оказал в этом большую помощь Мэтсен Сахибу. С 1986 по 2015 год он ежегодно участвовал в Джалсе Салана в Великобритании. Он имел возможность помогать четвертому халифу обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, в его работе в Центральном Совете, который проходил в то время. Он также получил возможность служить в качестве редактора скандинавского журнала Active Islam. С 1981 года он был избран первым руководителем организации мусульман Ахмади от 40 лет и выше Ансаруллах общины Дании. И он служил на этом посту до 1986 года. Жена Фрэнкенсен Сахиб не была мусульманкой Ахмади и даже была противницей Ахмадията. Но, несмотря на это, он всегда относился к ней с добротой и мягкостью. И это никогда не влияло на его служение общине. Он регулярно и щедро участвовал в финансовых пожертвованиях. И когда у него была возможность, он всегда откладывал для этого деньги на своем счете. Когда он вышел в отставку и уезжал из Дании, он оставил общине Дании свою машину. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии сказал о его финансовых пожертвованиях. Финансовые пожертвования Фрэнкенсен Сахиба являются примером для других. Он прежде всего является примером искренности и жертвенности. Его финансовые пожертвования действительно являются примером, и в этом плане он никогда не нуждался в напоминании. Пусть будет так, чтобы и другие члены общины Дании стали такими же, как и он, и тогда работа финансового секретаря сведется только к управлению счетом, и ему не придется тратить время на напоминания. После намаза я прочитаю его заупокойную молитву Джаназа Гаиб, да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю, и дай Аллах возможность его жене и детям принять Ахмадият и поступать согласно учениям Ахмадията. रिकॉर्ड रखना हो जाए और याद दहानियों पर उसे वक्त सर्फ न करना पड़े और खुदा करे कि ऐसा ही हो। नमाज के बाद मैं ज़्यादा पढ़ाऊँगा, अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी बीवी और बच्चों को भी अहमियत कबूल करने और अहमियत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر